Отель Новотель Бич. Первая линия. Находится в Наама Бэй. Вот рядом идет уже прогулочный такой променад, дорожка, да, по которой вы можете дойти до самой уже улицы Наама Бэй. Где есть магазины, кафешки, рестораны, где можно купить сувениры. Обратите внимание, есть ряд номеров, которые выходят в обратную часть гостиницы. Соответственно, у вас может быть еще шум от машин. Пробуем сейчас узнать, что это за номера. Ага, здесь есть и безопасность. Меня попросили вернуться и пойти через рамочку. Естественно, я запищал, но процедура есть процедура. Эти гости довольны, это самое главное. Ну, внешний отель очень приятный. Смотрите, какой шикарный ресепшн. Необычные лампы. Дерево. Вот кто-то жалуется, что дорога мешает. Мы вышли с ресепшена, и расстояние до пляжа минимальное. То есть буквально 100-150 метров вы уже купаетесь в море. Бассейн, тоже достаточно много людей сейчас в нем. И красивая территория. Отель маленький, уютный, по нему очень хорошие отзывы. Ценовая политика на отель около $1000 на декабрь месяц, на середину декабря. Но иногда нашим туристам удавалось в него попасть и по горячему туру долларов за 600-700. Люди на вид довольные. Не могу сказать плохо, потому что здесь. Но они не признаются, они боятся, что их потом будут преследовать. Такие кустики красивые. Это все номера. Конечно, вовнутрь номера, которые выходят, они будут более тихие, более спокойные. Здесь нет ни бассейнов, ни анимации. Поэтому никто вам не будет мешать отдыхать абсолютно. Си-вью как таковой здесь нет, поскольку практически во всех номерах первый, второй этаж вид будет на сад, либо на бассейн. Новотель относится к французской сети отелей Аккорд. Наш отель разделен на две территории. Это Новотель Бич, в которой мы сейчас с вами находимся, и Новотель Пальма, это через дорогу. Забыл. Так, ладно. Wi-Fi. Wi-Fi на обеих территориях, на ресепшене и на бассейне. Только в номерах Wi-Fi нет. Номер сейчас, в котором мы находимся с вами, это стандарт. Стандарт, Бич и Пальма, они не отличаются ничем, абсолютно одинаковые. 34 квадратных метра. Наполнение все абсолютно одинаковое. Чайные, кофейные наборы во всех номерах. Утюги, гладильные доски, тапочки, халаты. Все бесплатно по запросу. Да вы что? Здесь у нас сейф тоже бесплатный. Здесь у нас мини-бар. Запрашивать заранее или можно по приезду? Можно по приезду, можно заранее, без разницы. Здесь у нас мини-бар, он по приезду, смотрите, полный: пиво, фанта, спрайт, кола, вода, соки. По приезду он полный и он бесплатный. Ух ты, еще и бесплатно. А по следующее пополнение уже идет экстра чардж за заплату. А водичка? И водичка, водичка каждый день. Вот да, бутылированная. Вот полулитровая, да? Да, да. Ну, и если что, по запросу можно больше, это не вопрос. Здесь у нас на этой территории Бич, здесь 185 номеров, из которых все стандарты, кроме 6 сьютов. Все стандарты имеют вид либо на бассейн, либо на сад.
Вид на море нет. Вид на море это только 6 сьютов. На другой территории там 195 номеров, из которых 104 это Family Room. Family Room выглядит как стандарт. Одна комната стандарт, точно такая же, раздельный санузел. И плюс еще одна дополнительная комната для детей с двухъярусной кроватью. Как connection он идет, да? Как два стандарта? Нет. Нет? Нет, вот как я сейчас рассказала, так он и идет. Без двери? Он с дверью, где-то дверь, где-то нет двери. Там зависит от расположения комнаты, но он выглядит не как connection. Он одна большая комната и другая маленькая комната для детей. Здесь в стандарте максимальное желательное заселение это 2+1, потому что вот этот диванчик, он не раскладывается, экстрабед предоставляется только одна максимум, и в принципе можно забронировать 2+2 или 3+1, но это надо учитывать, что вот на этой кровати придется втроем спать. Можно тогда 2+2 или 3+1. А Family Room уже идет максимальное заселение 3+2 и 2+3 примерно. Там 2 комнаты плюс одна. На той территории вся анимация для детей. Но они ходят друг к другу на детскую, на взрослую анимацию. Здесь у нас один главный бассейн с детской секцией зимой подогревается. Уже подогревается. Там у нас 3 больших бассейна и 2 детских бассейна, 2 из которых зимой подогреваются. Также Kids Club на той территории, Kids Club с бассейном и бассейн с небольшими водными горками. Это про Пальм вы говорите? Это про Пальм, я говорю, там все для детей, здесь все для взрослых, но они ходят друг к другу. Пляж у нас общий, протяженностью примерно 150 метров в длину, заход песчаный, без специальной обуви. Спустя 15 метров начинаются уже кораллы, коралловый риф, и также есть понтон. Понтон небольшой, пластиковый, примерно метров 40 в длину. На пляже, бар на пляже общий, все, что на пляже, все общее. 2 лекарт ресторана, итальянский и восточный, они тоже общие для обеих территорий. Гости имеют право посетить один раз один и один раз другой, как Пальм, так и Бич. У них насчет ресторана это одинаково. Единственное, что у каждой территории у них свой главный ресторан. Здесь свой главный ресторан, там свой главный ресторан. Ходить друг к другу они не могут. Также это касается бара, который на бассейне. Он здесь свой и там тоже свой. Здесь питание немного лучше на территории Бич. Здесь больше разнообразия фруктов и сама подача отличается. И, в принципе, всего побольше. Первая линия, здесь питание идет лучше. Можно вопрос по питанию? У меня есть туристы, которые хотят в этот вот отель, и у них важно, у них 3 детей, 2 из них, у них безглютеновое питание. Безглютеновое есть питание. Под запрос такое что-то? Можно сделать, да. У нас уже запрашивали безглютеновое питание, нормально. Или если чего-то не хватает, допустим, приезжают. Главное, чтобы они сказали это в первый день. Мы устроим встречу с менеджером, и они там решат приготовить спецменю, это не вопрос. И безглютеновое тоже. Туристам, отдыхающим второго отеля, на второй линии, не стали давать завтраки здесь на пляже? Нет, рестораны? Все, что на пляже, перекусы на пляже, рестораны, а-ля-карт на пляже, бар на пляже, это все общее. Здесь на бассейне и в ресторане ни завтрак, ни обед они не могут ходить, потому что у них там свой ресторан. А ужин? И ужин. Все, ничего не могут ходить. Вы говорили, халаты, тапочки есть везде. Да, я отметила. По запросу, да. Суете здесь это какие? Свиты это вот в том корпусе 6 номеров, они все выходят на море. Вид чисто на море, вот там наш главный ресторан, и над главным рестораном эти 6 свит. Это мы можем Над главным рестораном? А там будет действительно вид, потому что очень Нет, маленькое нормально. здание, мне кажется, вида на море там особо и не будет. В смысле? Будет, да? Мы можем смотреть? Вот Если возможно. сьютов нет сейчас свободных, там живут VIP. Вот море. И нет, там вид отличный на самом деле. Там очень второй этаж, это не первый. Это вот эти крайние самые номера, фронт получается Сивью. Вот туда, вот они заворачивают, и вот идут 6. Они прям Сивью, прям там море видно. Максимальное Хороший. размещение света. Там сьют, на завтрак они не попадают. Только обед. И в последний день браслеты срезаются. И если в первый день был обед, то в последний день уже обед не положен.
Жадные. Раннее Мы заселение такие. за доплату возможно? Нет, навряд ли, потому что сейчас около 100% заселения. Ну, да. Нет, если возможно, Нет, у меня фото. Номер отеля Новотель Бич. Достаточно просторный. Диванчик этот не раскладывается. Балкон. Студия не пластиковая, хорошая. Вид на бассейн. Так выглядит номер. Чайный набор, водичка, плазма хорошая. Есть мини-бар. По приезду заполняется один раз полностью и бесплатно. Пиво, фанта, спрайт, соки. Пополнение будет платным. Так, ванная комната, но, к сожалению, света я не могу включить, потому что нет ключей. Здесь идет душ. Ну, санузел хороший, можете, в принципе, просто поверить на слово. Сейф есть. Ниши для вещей. Вешалки. И вот можно выйти сразу, пойти на пляж с отеля, с номером. Проходит анимация. На первой линии анимация для взрослых, на второй для детей. Есть подогрев бассейна в зимний период. Он уже начался с ноября месяца. Вот, пожалуйста, детский бассейн. Отель находится в Нама-Бэй, и есть стандартный променад, по которому, опять же таки, могут все ходить. Вот этот променад. Все люди, которые приехали в отеле Нама-Бэй, могут в этом променаде прогуливаться, ну и просто местные все. А территория пляжа, она закрыта, и кто попал сюда, уже старается не впускать. Это парень, который выдает полотенце, и сам пляж. Лежаков и зонтиков, как вы видите, очень много, и в принципе есть свободные, но мне кажется, что занимать все равно придется, поскольку сейчас 12 часов дня, я вижу только 2, 4, ну, может быть 10 свободных лежаков, и то в самом конце. Заход в море есть песчаный, очень хороший. Если вы приехали с детками, будет комфортно, уютно. На пляж вы можете посмотреть в моих прошлых видео Газала Бич и Маритим Казино. Я снимал там более детально пляж. Он будет точно таким же, поскольку отели находятся рядышком. Есть обливалки. Есть аниматоры. Соленого моря аниматоры тоже есть. Вот такие веселые, красивые. Lifeguard, меня lifeguard. Lifeguard. Anna, number one. Это- Аниматор. Это лучший аниматор Аня. Красивый аниматор. Ну, ребята, видно, что активные. Скучать вам не придется. Все улыбаются. Сразу есть бар. Кофемашина. Кофе должен быть тоже хороший. Но вот такие, как вы видите, мини-холодильнички Red Bull, это все будет за доплату в большинстве отелей. Ну, не в большинстве, а во всех. Территория небольшая, но
но компактно. Это отчасти хорошо, поскольку вам будет и где пройтись вечером, и в то же время вам не придется сильно долго идти к пляжу. Сейчас мы идем в отель Новотель Пальм. Это вторая линия отеля Новотель Бич. Приятным моментом есть то, что при выходе с отеля, когда вы будете переходить дорогу, есть человек, который останавливает машины, помогает перейти. Во всех отелях на входе стоят рамки с металлоискателем. Все в целях безопасности. Внешний отель очень приятный. Все необычно сделано со вкусом. Новотель Пальм есть 2 бассейна, подогревается в зимний период. Это один бассейн. И вот там вот второй. Здесь очень спокойно. Есть детский мини-клуб. Но пока я не наблюдаю в нем детей. Возможно, дело к обеду его уже закрыли. Сейчас попробуем зайти и посмотреть. Ага, вот много всего. Рисунки, карандаши. Ой, здесь Дональд Дак. Ну вы поняли, детям здесь скучно не будет. Ой, это офис, я иду не туда. Ты хочу так кровать? Я посмотрю сейчас, поснимаю немножко. Вот такой веселый аниматор. Если ваши дети занимаются спортом, вот для них даже есть такие кольца. Но если они допрыгнут, там 2,5 метра. Футбольное поле хорошее. Здесь еще очень много каких-то зон. Есть детская зона. Еще вот одна с игровыми. С всякими игрушками. Есть бассейн с горочкой. И амфитеатр. Вот еще одна зона. Прямо над отелем могут пролетать самолеты. Вот это может не понравиться. Но звук не сильно громкий. Я думаю, что спать мешать они не будут. Территория достаточно большая. Она ухоженная, все поливается. Но такой сильно огромного количества зелени здесь нет. Ну, собственно говоря, все вот так, как вы видите. Есть хорошая зона для детей постарше. Можно полазить в каких-то экстремальных условиях. Хотя это может быть даже и для взрослых. Я бы ребенка сюда не пустил. Вот сами корпуса и вход в номер. На эту сторону, где мы идем, не выходят балконы, не выходят окна, поэтому все будет вовнутрь. Этого вы с номера не увидите вида. Ага, есть еще какой-то скейт-парк. Вот если ваш ребенок любит кататься на скейте, то
ехать именно в этот отель. Смотрите, какая зона. Я первый раз такое вижу в отелях. Это family room отеля Новотель Пальм. Смотрите, детская кровать, она вот так находится. Здесь две кровати, одна вверху, одна снизу. Санузел. Ага, это отдельно туалет. И отдельно ванная комната. Это тоже очень круто. И для родителей комната. Здесь вот такой уголочек. Чай, водичка, кофе. И балкон. Стулья пластиковые. Вид как повезет. Мини-бар один раз по заезду. Фанта, кола, спрайт и пиво должно быть еще. И плазма. Вот такой номер. Сейф тоже должен быть. Где-то здесь. Вот он. Вот рецепт. И рядышком есть стойка информационная, где все туроператоры выставляют информацию по экскурсиям и по времени вылета туристов. Вот, пожалуйста, смотрите, насколько трансфер, кто улетает. Эта информация обычно именно здесь. Пожалуйста, Джуliанат выставил.